beautiful. It's Abu Dhabi and I already got a Falcon. If Khabib's the ego, are you the Falcon? This is amazing. Thank you. You, you want to take a few pictures with a couple of people? Yeah. Thank you, brother. Thank you, brother. Always on the top. Always on the top, brother. Hola, brother. Ah, yeah, yeah, I remember. Do you mind? Can I get one? Yeah, yeah. No, no, sorry. So before we get the fans involved, selfishly, I have some questions for you. I can see you are wearing some additional garments here on your arm. How's your health? Assalamu alaikum, hey everyone. It's good, these small things. It's part of this sport. I have small injury right now. I cut my half ligament and we'll see. Next 10 days I have to wear these things and doctor will make decision. So will you consider the Max Holloway fight if and when he gets through Jaboria? Why not? Because I already beat Arman. If UFC put him next, no problem, but it not excited much for me anymore. I need some new name, new challenger. I already beat Arman. If Max won't, let's do it. BMF belt. BMF, I don't need this belt, but Max is a good name, you know, big name. And it's gonna be a crazy fight for defense. Thank you. His show last fight, it's a great performance we have for him, you know. And he beat Gaethje, knock him out. That's why if he beat Topuria, but this is a hard match for him. If he beat him and UFC won this match, let's go, let's do it. Because this guy have experience in lightweight and he beat tough guys, couple of tough guys. That's why not? If Tony Ferguson wins tomorrow, would you consider giving him a title shot? Honestly, I'm want he win, you know, but it's time for him to recover, to retire it, but this guy is still fighting, you know. This guy is crazy, you know. I wish him all the best. And I hope he wins tomorrow. What can you say about Umar's preparation and shape to this fight? And can you give us some advice to the tomorrow main event? Honestly, I'm not with the Umar in this game because I have a lot of small injuries and I try to recover it. And I was coming to last Friday and watch his last sparring. Honestly, he looks great, you know. He did 5 rounds with the 2 opponents and he's in the great shape and he's ready to go, you know. And tomorrow he have very good opponents. Sam Fagan, one of the dangerous guy in his division because this guy looking for the finish all time, you know. That's why Umar have to show us his level and finish Corey to the fight for the title next. Thank you very much. What makes Umar so special as a fighter? Yeah, I told you, he's a hard worker. He's, he sleep every day to have dream to be champion. He want to be UFC champion and last couple of years he have like a lot of small injuries. His fight canceled, but I know this guy is ready. Shara Bullet? Yes. I think he have skills, but he focus on his striking. And this guy want to show you guys, like, you know, some performance. That's why he always use his striking. But he's a striker, he's a Muay Thai fighter, but he have to improve. To be champion, he have to improve more his wrestling skills.
and he's still young. He can improve everything in, to be champion. If you want to be champion, you have to wrestle, you have to grapple, you have to strike, you have to be ready everywhere, you know. I know Shara have good potential and he will improve and show his level. You think he gets a knockout tomorrow? I hope. What round? We will support him. Thank you. I don't know which round, but it's dangerous, you know. Always you're looking for knockout. Ислам, ассаламу алейкум, с Казахстана. С команды приехали сюда, чтобы за нас поболеть. Вопрос заключается в следующем. Все мы знаем, что ты хотел перейти пол средний вес и завоевать там титул. Скажи, пожалуйста, в текущий момент там чемпионом является Билал Мухаммад, а вы с ним в хороших отношениях. Скажи, пожалуйста, планируешь ли ты все-таки с ним подраться и завоевать титул? Люди не дают Белялу насладиться его поясом. Он только выиграл пояс, его уже прессингует вопросы. Шавкат ждет, да. Ну, Шавкат, я думаю, с Белялом будет следующими драться. Это будет хороший бой. Так что у Беляла есть своя работа в его весе. У меня есть своя работа в моем весе. Все, спасибо. Все, удачи. Hello, my name is Timur, I'm from Russia. Ислам, салам алейкум. Алексей. У меня такой вопрос. Во многих интервью Арман Сарукян как-то пытается тебя все время уколоть, то, что ты переоценен, или у тебя пробелы в технике, или что он закончит Оливейру раньше, чем ты. Давай смоделируем ситуацию, просто представим, что ты встречаешь его случайно на улице на следующий день после интервью. Что произойдет? Не знаю, что произойдет, как мы... Зависит, в каком настроении мы будем. Ничего такого особенного нету. Мы будем драться лучше, дойти до боя и там все выяснить. Хорошо, спасибо. Он не задевает, не переходит на какие-то там границы. Я не видел его интервью, что он переходил какие-то границы, пытался там задеть там мою честь или меня. Просто он пытается этим заработать бой за титул, потому что своими боями у него это... Хотя он выиграл Оливейру, он говорил, что он выиграет быстрее меня, но ему не удалось этого сделать. Спасибо большое. Ислам, how have your parents influenced your journey in MMA and what role do they play in your career today? Can you share any lessons or values they instilled in you that you have been crucial to your success? My father is the biggest man who support me, you know, all my life. But my mother, she don't want. Oh, every day she asks me, when you retired. And when I post the pictures from the last fight, from the cut, and I have a lot of blood in my face, and she sent me the pictures in WhatsApp and asked me, it's your blood? I said, no, it's my opponent's blood. Never fight. He never watched the fight, you know. And when I come home, she see the cut, and she was upset. Every time she asked me, when is the last fight? When you retired? But my father always support me. Say, wake up, training. When I like miss morning training, he always asks me, why you miss, what happened? You don't have training, why you not go to the training? He always push me, you know. One more thing, free Palestine though. Thank you very much. All right, the pound for pound number one fighter in the world, the UFC lightweight champion, Islam Makhachev. Thank you, see you tomorrow. Dudakova.
Ramsey Dern. So far, how are you feeling ahead of the main event tomorrow night? I'm feeling great. I'm ready to shine. Thank you. Ну, как тебе face to face между Умаром и Санхагеном? Отлично, face to face мне понравилось. Умар видно заражен, ну и Санхаген тоже заражен. И я думаю, очень серьезный бой будет. Серьезный бой нас ожидает. Ну, я, конечно, ставлю на Умара. А так фейсу понравился. Ставишь на него, а за счет каких аспектов Умар фаворит в этом противостоянии? За счет, я думаю, то, что будет Умар бороться. Я просто сам вот сколько с Умаром тренирую, сколько с ним работаю, знаю как его борьбу, знаю его стойку. Я думаю, корень ни в чем, так скажем, не удивит его. Умар на другом уровне, я считаю. Я думаю, Умар станет чемпионом даже. В UFC. Поэтому я ставлю на то, что Умар спокойно сможет его бороть и бить. Все делать, я думаю, он. Ну, я думаю, он навяжет свое. Ну, лично мой прогноз, что я думаю, первый, второй раунд он заберет спину и, думаю, задушит. Хорошо так. Умар же, он высококлассный тайский боксер, у него хорошая ударка. А если сравнивать именно вот этот аспект? Он бы смог составить ему конкуренцию конкретно в стойке? Думаю, да.
Умар, он, у него хороший, он чувствительный, очень, у него хороший тайский бокс. Он очень хорошо ногами кидает. Я думаю, смог бы спокойно. Но здесь, понимаете, здесь ММА, поэтому зачем лишний раз ему рисковать стойки там или где-то, когда он может спокойно повалить и завязать своего соперника спокойно. Умар лучше борется или все-таки лучше стойки дерется? Умар раньше стойки лучше дрался, но сейчас, наверное, он борется лучше, потому что он очень хорошо набрал борьбу, очень плотно борется, очень так, если, например, он ну, возьмет захват там или что-то, он очень такой, как плита, так скажем, да, такой очень и физически набрал, и борьбу набрал, грэплинг, вот именно грэплинг очень сильно набрал. Вот, обычно как, сколько я заметил, Умар переводит в центре октагон, не у сетки. Почему так выходит? Ну, знаете, вообще соперников удобнее бывает всегда в центре повалить. И у сетки тоже как бы, да, он борется, но мне кажется, более как бы, особенно стоечники там, им удобно бывает защищаться у стенки. Поэтому я думаю, как-то ему будет, ему вообще легко валить. И он... Я даже вот в спаррингах, когда вижу его спарринги, он всегда вот так может ногу взять прямо в центре ринга и там же повалить. И там легко держать тоже. Поэтому думаю. Вот бытует такое мнение, что Кори в стойке более креативен. Что ты думаешь насчет этих слов? Кори, он очень такой чувствительный боец. Я смотрел его почти все бои. Смотрел бой с Дилошом, с Яном смотрел. Он очень чувствительный, он, у него очень хорошие руки, он перемещается, его тяжело, это как бывает, когда такая мишень, так скажем, движущая, ее, в нее тяжело бывает попасть. А когда стоит человек, с ним бывает хорошо, можно спокойно боксировать, а он такой, который и он и справа бьет, и слева бьет, и оттуда, везде его тяжело бывает поймать. И поэтому он такой неудобный соперник в стойке, именно неудобный соперник для, я думаю, любого. Но Умар, я думаю, еще раз повторюсь, он будет его бороть. Слушай, ты же один из его главных спарринг-партнеров, конкретно тот, кто имитировал Кори. Ну, знаете, у нас такой был лагерь. Я, например, не подходил ему, знаете, в чем? Именно в росте, конечности рук, ног и так далее. Поэтому были спарринг-партнеры, которые именно подходили, под, например, под соперника, высокие, как надо боксируют. Я больше заходил на такие спарринги, чтобы Умар больше устал, так скажем, такие как, ну, 2-3 раунда я мог с ним хорошие сделать, именно такую на выносливость, у нас такие, такая возня была, и чтобы, в основном, чтобы он устал, а остальные уже он с другими ребятами уже работал, так скажем, на дистанцию там прочувствовать и с высокими ребятами. Ну, в целом же сложно, наверное, имитировать такого бойца, как Кори. В целом, да, вообще, знаете, тяжело бывает подстраиваться под соперника, кому-то, когда ты помогаешь, надо полностью менять свой стиль, под кого-то подстраиваться, и в этом плане чуть тяжело бывает. Но мы нашли, у нас пару пацанов были такие высокие, которые боксируют, хорошо боксируют, мы нашли пару хороших ребят, их как бы потянули к себе, и вот так, да, они работали, помогли пару раундов поработать с ним, потом уже я заходил, и мы с ним уже дорабатывали, чтобы он больше устал. А какой главный совет дал Хабиб перед этим боем? Какую установку? Честно говоря, может, у них отдельно было, но я не присутствовал в тот момент, когда Хабиб ему как-то... Я думаю, они как-то один на один часто бывают, поэтому, наверное, один на один много советов он ему дал, что и как делать. И Умар не глупый парень, он уже сколько в этом спорте. Поэтому, я думаю, он сам знает, что ему нужно сделать в этом бою, чтобы этот бой выиграть. А слова вообще Хабиба сильно заряжают членов вашей команды? Да, конечно. Хабиб – это, так скажем, лучший из лучших. Он на сегодняшний день все наши, как бы, да, ученики, его ученики, все наши бойцы равняются на него. И все хотят быть таким, как он. Но Хабиб, он всегда нас заряжает, он знает, как надо зарядить. Он через это все прошел. И он знает, что нужно сказать, как надо подбодрить, он знает, как надо посоветовать, что надо каждому бойцу сделать и так далее, и так далее. Поэтому, когда такой человек рядом с нами, даже просто его присутствие для нас большая мотивация. Ну, судя по всему, как оказалось,
Ислам Махачев оказался в тупике, потому что Билал Мухаммед победил Леона Эдвардса. И теперь Ислам как-то особо не мотивирован, что ли, мне так показалось. Что он хочет, что вот в команде обсуждают? Не, я, знаете, так скажу. Я не знаю, как бы я лично с Исламом не разговаривал на эту тему, но у наших бойцов, у Ислама, в том числе и у всех, не бывает такого момента, что может там недооценить соперника. Если, допустим, Исламу дадут Сарукяна там или любого кого-то другого, Ислам будет точно так же готовиться на него, как и на всех остальных. И такой же лагерь проведет, будет в хорошей форме и выйдет, сделает все, чтобы выиграть этот бой. А я не думаю, что Ислам будет как-то не мотивирован или не будет гореть. Для него стать лучшим, для него, ну, его задача — это стать лучшим. Поэтому кого бы ему ни дали, он совсем будет драться. И... А ты как думаешь, как сложится реванш между Махачевым и Царукяном? Ну, я думаю, знаете как, в прошлый раз Ислам он отравился. Там были моменты, почему он как бы, да, такой, ну, чуть тяжелый бой получился. В этот раз, я думаю, будет легче. Потому что Ислам намного лучше стал. В этот раз даже не как бы, да, не, там, не в борьбе, там, не физически. Лучше даже тут стал. И он умнее подойдет к этому бою. Я думаю, он спокойно разберет его. А как будет протекать этот бой? Потому что в первом бою у них была долгая вязка в борьбе. Долгая вязка была, знаете как, если вы как бы когда-нибудь, ну, травились, да, каждый поймет, как это бывает, силы не бывает, ничего не бывает, толком захват не можешь взять. Поэтому тогда на тот момент Ислам не мог как бы даже толком его поддержать в партере. А так, если бой, им как бы бой будет, думаю, Ислам его спокойно сможет валить, держать в партере, бить и в крайнем случае задушить уже. Да? А если говорить про стойку? Стойку, я думаю, Ислам не уступит ни в чем Сарукяну. Это я на 100% уверен. Ренат, по поводу тебя, какие у тебя планы? Потому что ты провел последний бой в прошлом году, в октябре, как раз перед боем Ислама Махачева в Абу-Даби. Ну, вчера Хабиба пост не видел? Не пост, а историю. Видел, он отметил тебя и сказал, что один из лучших, по-моему. ПФЛ он отметил. Тоже. А, ПФЛ, точно, да, точно, да. Ага. Меня подписали ПФЛ. И, скорее всего, скоро должны бой анонсировать, дату, бой, соперника, все. И буду там драться пока. А в ПФЛ, насколько я знаю, даже категории до 61 килограмма нет. Есть, 61 есть. ПФЛ есть. Они в следующем году, есть такой слух, что они хотят сделать гран-при. 61 тоже. Но 61 килограмм уже открыли они. Уже есть. Вот сейчас первый турнир будет. Там будут многие 61 драться. Сейчас как ПФЛ получается, там ПФЛ Мэна есть, там арабская есть, европейская есть, и уже 61. Вот, например, как я знаю, в европейской уже гран-при сделали, такой мини-гран-при сделали, 61 килограмм. Поэтому 61, пока буду там драться, сделаю таких пару боев. И уже если в следующем году будет гран-при, то обязательно, если у меня травм ничего не будет, то обязательно буду там драться. Я думаю, есть шансы, что и Макаев подпишется и примет участие в этом гран-при. Потому что вот такие слухи шли о том, что он вел переговоры с ПФЛ. Может, они 57 откроют для него. А так я не знаю, 61. Но я же говорю... Мы... Ну, для тебя не проблема, условно, если в этом гран-при окажется Макаев? Ну, как сказать, проблема. Я с Макаевым хорошо общаюсь. Мы переписываемся. Хороший парень, да. Сейчас что говорить за это? Если его подпишут, я думаю, для него там 57 откроют. А 61 останется уже, пускай будет у меня, да. Все. А как скоро можешь бой провести? Думаю, в ближайшее время будет турнир. В ближайшее время также, наверное, октябрь, там, сентябрь, октябрь, может, ноябрь подерусь. В октябре, говорят, скорее всего. А не получилось пробиться как-то в UFC, может? Ну, там чуть-чуть были какие-то моменты, постоянно что-то, как бы, да, этот, какие-то нюансы всю дорогу получались. И там с визой чуть-чуть были проблемы. И вот так, да, и каждый раз приходило ждать, уже весь, получается, год у меня будет простой тоже, и я тоже уже чуть подзапарился, драться хочу, и поэтому я тоже попросил, если есть вариант, давайте я подерусь где-нибудь, а ПФЛ, там, Беллатор подерусь, а я еще молодой, мне 25 лет, у меня еще есть время, даже если я там подерусь какое-то определенное время, дальше больше будет, уже видно будет. Если бы я там был бы, там, я не знаю, лет 30, там, было бы, это другой разговор. Еще время есть, я думаю, подеремся,
Для меня, знаете, для меня разницы нету, где драться. Для меня главное, чтобы не было простой. А у меня это часто бывает простой, поэтому я хочу просто драться. А сейчас уже есть контракт, все, я думаю, уже простой не будет, иншаллах, и я буду драться. Главное, чтобы травм не было. Ренат, пожелаю успехов.